І центр стратегічної комунікації Збройних сил України, пане Романе, відзвітував по Криму. Ми з вами за останні два місяці активно, детально кожного дня нашим глядачам розповідали, куди що як правило в НІ на ніч на наступний день влучали наші оборонці. Є вже результати. За останні два місяці Україна вразила близько 15 російських систем ППО, 15 радіолокаційних систем пане Романе і понад 10 пунктів управління в Криму. Це також є такий серйозний результат. Це виконання задачі завоювання превосходства в воздухе. Ми несколько раз про это проговорювали. Перед заходом авіації донати зачистка систем ПВО. Противника, причому в ПВО входит несколько. родов, это радиотехнические войска, зенитно-ракетные войска, РТВ, РТВшники, это локаторы. В основном это станции локаций, это серьезные, с серьезными дальностями обзорные станции, которые мы уничтожали. Причем, опять же, подключались и Главное управление разведки, службы безопасности. Были уничтожены станции и небо М, с, с, дальностями от 150 до 350 километров станции Каста 2 е 2 Это тоже в общей системе ПВО противника, которые снимают информацию, особенно после того, как были уничтожены два самолета Е-50 российские, то А-50 российские. То есть это тоже летающие локаторы. А дальше занялись уничтожением зенитно-ракетных комплексов, зенитно-ракетных войск России. Это в основном С-300 и С-400 основные комплексы, которых больше десятка было э, уничтожено. Это вот как раз под заход э, самолетов. То есть э, F-16 будет намного легче э, выполнять боевые задачи, когда будет зачищено ПВО противника. Плюс э, уничтожение в Крыму – это основное направление, именно э, видно основное направление наших стратегических ударов. То єсть спочатку а потім всього остальної бумажовець до речі. Про небо от якраз наші ем, приводи Києва, так і Олещук, командувач, продемонстрував роботу льотчиків сорокової бригади тактичної авіації повітряного командування. Центр от власне ці от кадри, пане Романе, це авіація. Що це може бути авіація, І по, по ній ми видно зараз побачимо, як працює по цілях. скорее всего, МиГ-29, то есть полет пара выполняет боевую задачу по уничтожению либо ракет, либо шакетов. Это основная работа сейчас нашей, нашей авиации в, на театре военных действий. Режим пока противовоздушный обороны. То есть пока у нас нет завоевания превосходства, пока мы не можем выйти на, на выполнять боевые задачи непосредственно над противником, то есть основная задача авиации это все-таки бомбометание, то есть сброс авиационных бомб. Есть несколько авиабомб, которые пользуются те же МиГ-29, то есть выполняют эту задачу это gbu 39 КАБы, если можно так говорить об, об общей э, системе этих э, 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 средств поражения, это корректируемые авиабомбы. GBU-39 с дальностями под 110 километров, боевая часть 90 килограмм. Джедамы у нас есть, это обвесы на наши старые советские ФАБы, фугасные авиабомбы ФАБ-250 в основном используются. Сейчас подготавливаются некоторые механизмы наши уже украинские для системы КАП, То есть будем делать уже свои корректируемые авиабомбы. И у нас есть очень хорошие французские планирующие авиабомбы с ракетным ускорителем, это «Хаммеры». Тоже неплохо используются некоторыми самолетами, в основном Су-25. То есть пока еще выйти не можем на прямое бомбоментание свободно падающими авиабомбами. Работаем, корректируем мы планирующими авиабомбами. Но, тем не менее, это, этот, этот момент, это время, когда сможем работать непосредственно по головам Россия, но он приближается. С заходом F-16, я, я думаю, хотя бы одни, одно из направлений, скорее всего, это херсонское общее направление на Крым, э, будет в, таком, в экспериментальном режиме э, использоваться для полного э, применения э, средств поражения авиационных. До речі, пане Романе, наші бійці продемонстрували, як вони працюють авіацією, авіабомбами, щоб не казали, що в нас немає авіації. Часто таке буває. По вовчанську. От в кадри прекрасні, опрацьовують позиції ворога. І загалом останні дані по вовчанську. Далі проблеми пане Романе в них є в агрегатному, на агратному вовчанському заводі. Один з бійців окупантів. Ми звісно кадри не можемо показувати, бо він там дуже побитий і дуже жалі. каже, що їх було три десятки, двадцять 9 ліквідовано, він один залишився в живих і дуже жаліється на саме командування російської армії, що каже кидають просто на забій і вийти з нуля назад в тил немає змоги. Ну, а ця задача на і стояла. Причому, це, з точки зрення воєнних, це логічна задача. Тобто вони виділили, допустимо, несколько десятків тисяч росіян дійсно на убой. Но под выполнение серьезной задачи связать наши войска, связать наши бригады на этом направлении, заставить военно-политическое руководство Украины пойти на принятие решения о переброске резервов и некоторых бригад с Восточного фронта, в основном для того, чтобы двигаться именно в основное стратегическое направление Покровское, то есть на Восточном фронте, то есть. Я о чем? Ничего, так сказать, необычного в словах этого российского террориста нет. Эта задача она изначально стояла. То есть выделяется определенное количество личного состава, да, на убой, и а их, в принципе, мы их всех поймели. Но они выполняют задачу, то есть они своими смертями выполняют основную стратегическую задачу, перетягивают на, на себя наши войска с основного направления. Потому, ну, что им сказать, у них такая судьба, ну, так сложилось. То есть эти 15-20 тысяч россиян, вот так они погибнут, ну, не все погибнут, вот один сдался, выжил. Это, кстати, как раз один из механизмов, как остаться живым. Когда бросают на убой это сдаться, то есть попали, попали в уже в, такую, в такое положение, когда, из которого точно не выберешься, вот как на агрегатном заводе огневая завеса, капкан эм, огневой капкан, и дальше это, это окружение, оперативное окружение, из которого выйти уже точно невозможно, кроме как сдаться. Вот сейчас россияне это делают. Уже несколько десятков россиян сдалось, пополнила фонд, причем наш обменный фонд. Причем, в принципе, это тоже логичное действие, так как мы э, это, это все количество россиян, по их просьбе, правда, потому что там они могут отказаться, обменяем на наших ребят, которые сейчас находятся э, в, э, в плену. Это э, тоже рутинная, в принципе, работа должна быть разведок, вот почему-то политики ее на себя вытащили, она остановлена очень так серьезно. А реально это вот такая рутинная работа, есть некоторые механизмы обмена, вообще полевой обмен. То есть без каких-то каких привлечений других механизмов запускается обмен на поле в течение даже боев. Занимается как раз войсковая разведка. У нас этим должно заниматься ГУР, Главное управление разведки. Но оно, в принципе, занимается, пока политики не мешают.